Опа, сейчас переведу. Я извиняюсь, я прошу прощения. Я пропускаю эпизоды с шоу Сингера, потому что в последней реакции, которую я делал на Димаша, все просили меня сделать реакцию на песню «Грешная страсть». Но вы не волнуйтесь, я вернусь и пересмотрю все эпизоды, которые я еще не смотрел. Но из-за того, что большинство фанатов попросили меня сделать реакцию на эту песню, я ее сделаю. Английские субтитры. Большой респект Глории Ву. Она усердно трудится, чтобы эти видео вышли на свет. Покажите ей свою любовь. Подпишитесь на ее канал. И, честно говоря, она меня даже не знает. Да, серьезно говорю, скорее всего, она ничего обо мне не знает и даже не слышала. Но покажите ей свою любовь. Подпишитесь на ее канал. Посмотрите все ее видео с Димашем, она работает усердно, чтобы сделать эти субтитры. Большой респект тебе, Глория Ву, я тебя люблю. А вы готовы? Давайте начнем. В этом месяце у меня день рождения. Как из лунного сна. Gracious, dude. О, если б знала ты, что мне нужна. Он всегда одевается так круто. Play piano. Это прозвучало круто. Ребята, вы такие милые. Пой, брат. И вокруг тишина. Только ты одна. Околдован тобою. Так много эмоций. Из-за него у меня брови чешутся.
Sim. Нет. Не-а. Вы что, издеваетесь надо мной? Нет, серьезно. Димаш! Чувак, брат, что ты делаешь, а? А мы должны вернуться. Нет, я серьезно, ребята. Из-за этого парня у меня брови дрожат. Клянусь вам. Я не знаю почему. И да, это странно. Но это происходит. Давайте вернемся. Да, прыгай, прыгай. Oh, dude. Oh, my Lord. Чувак, ты самый лучший. Честно. Ты самый величайший. Да. Дайте ему цветы. Не останавливайтесь. Боже мой. Видел бы эту картину Басков сейчас. Боюсь, у Коли был бы сердечный приступ. Димаш Кудайбергенов, аплодисменты. Димаш? Спасибо большое. С вашего позволения, я бы хотел бы сказать пару слов. Боже мой, вы только посмотрите, сколько тут цветов. Это неправильно. Это правильно, но это неправильно. Знаете, когда что-то очень правильно, но в то же время это неправильно. Его голос такой правильный. Димаш, я твой фанат, навеки вечные. Вы слышали этот ран? Я даже не знаю, что он сделал. Он настолько хорош. Вот он настолько хорош. Он настолько хорош, что мог бы быть покрыт всеми этими цветами. Его бы завалили этими цветами. Вот сколько людей хотят ему дать эти цветы. Ты меняешь мир, бро. Этого я тоже хочу. Изменить мир любовью. С меня на сегодня хватит. Я ухожу отсюда.